уезжаю. Прощайте. Лошади уже были. Прощайте. Вы обещали мне уехать. Я помню. Он был со мной. Больше мы с вами никогда не увидимся. Зачем скрывать? Потому зачем скрывать? Я даже влюблялась в вас немножко. Ну что ж, ну давайте пожмем друг другу руки и разойдемся, друзья. Не поминайте ли. Знаете, уезжайте. Что-то странное есть во всем вашем существе. Вы приехали сюда вдвоем с мужем. Все, кто здесь работал, сознавали, что должны были побросать все свои дела и целое лето заниматься подагрой вашего мужа и мамы. Оба и он и вы заразили нас своей праздностью. Я увлекся. И целый месяц ничего не делал. А вокруг не болели. В лесах моих лесных порослях мужики пошли свой скорый. Вот так, куда бы вы наступили, прошло по всему месяцу. Разрушение. Я скажу, конечно, странно ждет, если бы вы остались. Опустошение по дома. И я бы погиб. Да и вам поступалось. Там, поэтому езжайте. Финита ля камерия! Вы знакомые друг.
чему-то большему. Никогда не увидимся. Так и все. Позвольте мне поцеловать вас.